освободится все. Речь чистая во святом Рождестве Твоем, во праздник лёния Твои, и не выше не сложишься, где заслать идти, не подрождай Богородицу и предательницу жизни нам. Телом, яко исцелет раны, я б Иисус разумел в себе силы, шедшие от Него, и обрежься в народе глаголоше, кто прикоснулся ризом моим. Господи, лишь присетаку Твоего Духа в третий час апостол Ты из поста, поклоняйте в Тебе нас, и нас, дальше десятый. Господи, высокопреосвященнейший владыка святых хлеб, хлеб сей, честное тело Христа Твоего. Аминь. Благослови высокопреосвященнейший владыка святых чаши сей, честную кровь Христа Твоего. Аминь. Благослови высокопреосвященнейший владыка обоя. Приложив духом Твоим святым. Аминь. Аминь. Поклоняемся же утрящему телу и крови Господа и Бога и Спаса нашего. Священие наше, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всех вас, дорогие отцы, братья и сестры, поздравляю с праздником причастника, поздравляю с принятием святых бессмертных и животворящих тайн Христову. Дай Бог, чтобы они нам послужили наше доброе здравие и вечное спасение. Всех благодарю, дорогие братья и сестры, за нашу молитву, ночную молитву, за то, что вы подняли труд и, вопреки желанию поспать, решили зайти в храм Божий именно ночью, чтобы вознести свои посильные, смиренные, но дерзновенные молитвы. Ночная молитва всегда имеет особую силу, потому что, с одной стороны, и наши мысли немножко утихают после дня, усталости, утихает и человеческая злоба, та энергия, которая так или иначе все равно присутствует в этом мире. И не только от злых людей, от демонов, которые рыщут в этом мире, чтобы поглотить человека, не дать ему спастись. По молитвам святых угодников Божьих, которые сегодня Господь и Святая Церковь прославляет, святителя Геннадия архиепископа Новгородского, преподобного Яна Дамаскина и святые великомученицы Варвары, Господь да укрепит каждого из нас на нашем пути спасения. Дай Бог, чтобы сегодняшняя молитва была услышана, и мы хоть немножко стали проще, чище и ближе к Богу. С праздником всех! Всего доброго! Я жажду, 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 жажду.